Здорово. Что делать, если шумит смеситель, когда вы открываете воду? У меня сейчас не шумит, потому что я уже починил. Как ни странно, на ютубе таких видеороликов я не нашел, но этот способ мне помог. Попробуйте просто заменить кран буксу. Вот эту вот. Видите, у меня новая стоит. До этого, как только я открывал, он начинал гудеть. И знаете, больше открываешь, больше гудит, меньше, меньше. Ну, то есть нужно было ловить напор воды, при котором шума не было. Нужно рассказать всем соседям, а то эти пчелы за стенами мне надоели. Пробуйте, пишите, помогло или нет. Пока.